Вот мы приехали на самый известный харизматичный пляж Коломбо. Называется Маунт Лавиния. В общем, длинная береговая линия. В воде небольшой маячок. Купаться, вот люди купаются. Ну, как всегда, океанская волна. Прямо на пляже небольшие отельчики сделаны, кафешки. А прямо за ними идет сразу железная дорога. Сейчас, если получится, покажу. Вот в переулочке мы переходили через железную дорогу. Сразу рельсы. Много комплексов строится здесь прибрежных. Ну, красивый пляжик, ухоженный, чистенько довольно-таки.